Всем доброго дня. Хочу рассказать немного о своей машине. Был глухой стук в панели, казалось бы. Год ездил, искал, так и не нашел ничего. Перекрутил пол панели, пробовал, смотрел, нашел причину. Хочу вам рассказать немного о ней, показать даже. Это всему виной радиатор печки. Вот сейчас я вам продемонстрирую немного. Подводим к шланге печки и болтаем ее вверх-вниз. Это он, ребята. Так что, кто не знает, прошу, все разбираем жабо, вытаскиваем радиатор, подлаживаем утеплитель, шумку можно. Я думаю, проблема вся будет решена. И еще, конечно, тут вот этот патрубок может создавать небольшой шум. Но это чепуха. Это 100% он. Всем спасибо.